Как Спасибо. Ответственность? Да нет, в принципе, не давят. Чуть-чуть Поответственнее стало. Ну, так не давят. Нормально. Ну, коллеги по команде слушаются нас? Слушают? Ну, хорошо все. все взрослые, все. Нет, не поменялось, так же все. Ну, капитан, какая задача перед вами поставлена да, все-таки вот интересно? Ну, поддерживать команду, узнавать, если у кого-то есть какие-то проблемы, все обращаются ко мне, а я к тренеру. То есть, ну, таких особенно ну, тяжелых проблем никаких нет. Ты только найти нужные слова в случае... Ну да, поддержать команду, когда тяжело, тем более в таком зале тренировались неделю, ну, это обязанности тоже входит. Ну, это каждый может поддержать, ну, как бы, а я как бы от себя и думаю, девочки тянутся ко мне, прислушиваются. Нет шести игроков, которые были, ну, которые на которых я не рассчитывал, а вы оказываетесь одной из самых опытных, надо на кого ложится ответственность вот за это выступление, за результат. Вот каково вам сейчас оказаться в такой ситуации? В принципе, ну, тяжеловато, потому что, судя по играм, если те игроки, которые обычно забивают и помогают чуть-чуть поздают, то совсем тяжело становится и команде, и результат другой. То есть, поэтому, думаю, в этом году будет самое тяжелое по сравнению с теми тремя годами, которые были. Изменился формат турнира немножко, ну, чемпионата Европы. Как вам думаете, это будет проще или тяжелее? И пять команд уже в подгруппе? Ну, я думаю, будет, наверное, еще тяжелее, чем проще, поскольку больше игр, и угу. соперник у нас не слабый, покался. Ну, будем отдаваться на все 100%, выкладываться на площадку, чтобы пройти дальше. Ну, здесь знакомые команды. Есть черногория которые мы часто встречаемся. Вот, Как-то по-особому готовитесь к ним? Нет, американка, я знаю, есть. Ну, по-особому не готовимся. Как бы, перед их, ну, перед самой игрой, uh -huh. думаю, будет видеопросмотр команды еще раз. Разбор каждого по личностям. Uh -huh. Такого особенности нет. Все готовится в общем. Ну, подготовительный На прошлом чемпионате вам получали награду, титул лучшего молодого игрока Европы. Вас уже знают, уважают, вы думаете, в этом году, что вы сможете показать? Не ну, знаю, что смогу, то и покажу. Потом без понятия, что будет. Ну, так понимаю, что вас уже кроют и по двое, и по трое? Ну да, подваивают и потраивают. Как да, выбираетесь? Я не выбираюсь, я отдаю команде, они заливают, ассистирую. Но если взять всех соперников, какой матч самый тяжелый? Важный стратегический Ну, я думаю, это с Черногорией. С румынами мы сыграли, показали им, что мы можем их выигрывать. И сами себе показали, на каком мы уровне сейчас. И самый главный матч будет это, наверное, с Черногорией. Мы их обыграем и пройдем дальше. Если не обыграем, мал шанс пройти дальше, поскольку и Франция, и Чехия посильнее, чем ну, Черногория. А можно такой девчачий вопрос? Вот мы вас видим в основном всегда в баскетболистах, в спортивной форме, в кроссовках, а вот так вот за пределами там, каблуки, какие-то короткие юбки. Я такой не ношу. Макияж яркий. нет, нет, нет. Ничего. Спасибо вам большое.